Это я, а это моя собака. Я ее человек. Она всегда там, где я. Куда я иду, туда и она. Готовлю есть на кухне, ей надо положить подбородок мне на ногу. Ногу передвигаю, она переползет и опять голову на ногу положит. Перехожу в другую комнату, она вздохнет и ковыляет за мной. Я весь ее мир. Она полностью мне доверяет в каждый момент своей жизни. Ей так мало надо, чтобы быть счастливой, потому что достаточно иметь меня рядом. И вот сейчас она очень-очень постарела. Еле-еле передвигает своими больными лапками и постоянно спит. И я понимаю, что ее жизнь заканчивается. И я просто не представляю, как я буду без нее. Кто будет ловить взглядом мой взгляд и любить меня так беззаветно? Ни за что. Просто так. Просто за то, что я есть.